Решили мы начать свою презентацию нашего курса по родологии именно с кладбища. И не просто с кладбища, а с надгробия, которая символизирует прерывание рода. Вы видите, что здесь у нас дерево с обрубленными ветками. Маленький мальчик с обрубленными руками. Рот прервался. А мы хотим, чтобы ваши роды не прервались, а процветали. Мы хотим вас научить все-таки работать, взаимодействовать своими предками, которые упокоились, со своими живыми родственниками, которые вас окружают, и чтобы вы все это передали своим будущим наследникам в наш курс. Будет входить не только в магические практики, но и очень много работы с вашим подсознанием. Работа с родом, это в первую очередь работа с собой. После, только после того, как вы проработаете себя, вы сможете наладить всю вот эту ниточку, которая может прерваться как у этого бедного жена. Как его фамилия? Джижевский. Между прочим, очень чем-то напоминает на моего дедушку. Ну, ну, дедушка лежит в другом месте. Так что мы вас приглашаем. Мы научим вас, как правильно диагностировать все проблемы в вашем роду. Определить, где у вас есть блоки, где у вас есть хорошие благостные потоки, которые вы сможете для себя использовать. Вы сможете сделать чистку блоков, вы сможете при чистке не убирать благостные потоки и, и причем все это сделать экологически безопасно, этому мы тоже учим Анна Мария вас научит работать с собой, со своим подсознанием включить для этого не просто мозги а включить для этого полностью обновить нейросвязь Щоб ви настроїлись на роботу зі своїм родом, Анна Марія, чим ти зможеш допомогти? Ну, перш за все, мало того, що ми будемо працювати на цьому курсі з рунами, з таро, з практиками, які буде пропонувати Оксана, в яких вона має великий досвід, я в свою чергу буду з вами працювати на фізичному, емоційному. Рівні. Ми будемо кожного тижня мати з вами заняття з практик занурення у наш власний внутрішній світ. Ми будемо працювати медитативними методами. Ми будемо працювати нейрографікою. Ми будемо все досліджувати е, на найглибшому рівні, і все це буде в комплексі. Отже, в нас кожного тижня буде по три заняття. Буде одне заняття з Оксаною, де вона буде розповідати, як ми працюємо з родом. Як ми діагностуємо, як ми взаємодіємо, зі мною ми будемо працювати методом нейрографіки, і одне заняття в нас буде для медитативних практик, авторських методик, в яких ми будемо працювати з вами, щоб досягнути найкращого і безпечного для вас результату, щоб у вас не було вигорання, щоб у вас не було перевтоми, щоб у вас це все гармонійно включалося в ваше буденне життя. Тем не менее, это достаточно очень тяжелая работа. Это работа для, на самом деле для людей силы, не для простых смертных, а именно для людей силы, как правильно работать с родом. Ведь с самых-самых, наверное, начала времен, каждая женщина, ведущая или ведущий мужчина в роду, умели да, это делать. Сейчас этого практически нет. Мы предлагаем вам возродить Ці это знания. умение так. это знання и передавати з покоління в покоління. Адже вы будете тепер ведучими власного роду. Стоп.